王秋儿，投降吧！你想死在我们兄妹手上不成？我不会投降的。 Турнир закончится хаотично, не так, как все ожидали. Ситуация на континенте усложнится до предела. Финал отложили. Команды, что должны были выступить в финале, пропустили свой матч. Что же произошло? И почему так завершится континентальный турнир мастеров? Сейчас команда Шрека сражается с Имперской Академией Солнца и Луны. Это групповой матч, который станет одним из важнейших по ходу турнира. Решится, кто пройдет дальше, в четвертьфинала, а кто выбывает. Все зависит от Вансюэр. Она сильнейшая в команде, но выстоит ли она одна против слияния брата и сестры Хунчень? В оригинале она победила Мэн Хунчень в одиночных поединках и убила одного участника. Чтобы восстановить силы, произошел невиданный до ныне феномен. Она одновременно впитывала силу двух молочных бутылок. Даже не все титулованные на это способны. Итог, она была готова на максимум. Кстати, ее мощнейшая атака оставила след на щите судьи, нерушимого титулованного. Это означало, что ее копье даже превосходило его щит. Оружие, которое сильнее, чем духовный инструмент 9 класса. В групповом матче Вансюэр показала невиданную мощь и силу, но в победе Шрека сыграл роль и Хуэйхао. Но как он мог помочь, если состоит вообще в другой команде? Ся Хунчень уже имел 7 духовных колец. Впервые в истории турнира появился участник 70 ранга. Даже в истории Академии Шрека никогда не было 20-летнего мастера с 7 кольцами. Однако Сяо Хунчень совершил этот подвиг, и только он знал цену, которую заплатил за это. В течение следующих 5 лет его совершенствование не увидит улучшений. Он принес эту жертву, чтобы достичь этого уровня до начала турнира. Было очень трудно сказать, насколько бы он мог развиться за эти 5 лет. Тем не менее, он не имел никаких сожалений. Ся Хунчень хотел победить всех своих противников и достичь наивысшей вершины турнира. Это большая угроза для Академии Шрека, но больше всего ужасало его слияние с сестрой, Тоска Хунчень. При этом один имел 7 колец, а вторая 6 колец. Представьте силу такого слияния. Но Вансюэр справилась, потому что ей помог Хуэйхао. Он помогал не только Вансюэр, он также заботился о славе Шрека, которая принадлежала и его команде. Все считали, что брат и сестра Хунчень не проиграют, учитывая их объединенные силы 7 и 6 колец. Но Вансюэр все же продемонстрировала, насколько она доминирующая. Тем не менее, никто не знал, что Вансюэр сейчас использует собственный навык слияния боевых духов. Это был навык слияния между ней и Хуэйхао. Это был драконий рев судьбы. Да, у Хуэйхао и Вансюэр есть слияние, подобное тому, как у него есть с Вандунэр, но в аниме этого не показали. Два слияния столкнулись, и произошел взрыв, который достиг практически уровня титулованного. Кто же вышел победителем? Золотая фигура Вансюэр гордо стояла в центре сцены. Она немного пострадала, но выглядела как валькирия, как богиня войны. Кто бы что ни говорил, но Вансюэр впечатляет своей мощью и доминирующей силой. Это как грубая сила. Брат и сестра Хунчень были в плачевном состоянии. Их кости и тела искривлены, и неясно, живы они или мертвы. Остальные члены команды Солнца и Луны немедленно сдались. Судья объявил, что команда Шрека победила. Как же Хуэйхао смог провернуть такой трюк? Все просто. Хуэйхао превратился в комплект доспехов и положился на Вансюэр, которая контролировала их навык слияния. А главное, он использовал свою имитацию, чтобы никто не смог узнать об этом. То есть, он создал видимость, что находится на смотровом месте со своей командой, но физически использовал слияние с Вансюэр, скрыв это ото всех. Было ли это несправедливо? Да, Хуэйхао подумал про себя. Ну и что? И что с того, что это несправедливо, если я делаю это ради славы Шрека? Справедливо ли, что команда Империи Солнца и Луны использует высокоуровневые духовные инструменты, специально созданные для них сильнейшими механиками? В этом мире нет абсолютной справедливости. Вот так команда Шрека с Хуэйхао, что скрытно помог Вансюэр, победила в этом матче. Только Цзин Хунчень что-то заметил и вмешался, заявив, что в навыках Вансюэр что-то не так. Он заподозрил обман. Он посчитал, что этот навык Вансюэр был сильно похож на такой, как у Хуэйхао и Вандунэр. И если бы внезапно не вмешалась Вандунэр, возможно, он бы докопался до правды. А Вандунэр встала и сказала, что Вансюэр ее сестра, поэтому их навыки схожи. После этого у Цзин Хунченя все вопросы моментально отпали. Да, в оригинале турнир невероятно интересный с закрученным сюжетом. Но как же произошло, что финал не состоялся?
После победы над имперской командой еще состоится довольно интересный матч между кланом Тан и Академией Шрека. Хуэйхао заранее решил, что они не будут мешать своим товарищам из Академии и сдадутся. Это была битва все еще в групповых матчах, и обе команды все равно проходят далее. Но нас ждет сюрприз – битва Вандунер и Вансюэр. Это точно стоит посмотреть. Копье Золотого Дракона против Молота Чистого Неба. Два атакующих оружия. Какое окажется сильнее? Это соперничество двоих девушек. Каждая хотела доказать, что сильнее. В оригинале намного лучше раскрыты отношения Хуэйхао и Вансюэр. Там даже не скрывают, что она наряду с Вандунер любила Хуэйхао. И Вандунер постоянно ревновала к Вансюэр, поэтому в этой битве хотела доказать, что ее сила не хуже. Далее, самым грозным врагом клана Тан, несомненно, является команда секты Святого Духа, Злых Мастеров. К счастью, невероятные способности Хуэйхао и новый навык привели к победе. И так получилось, что в финале должны были столкнуться какие команды? Каковы ваши ставки? Кто пройдет в финал турнира? Это команда Академии Шрека против клана Тан. И в этом матче они не собирались уступать и сдаваться. Вероятно, это был бы самый зрелищный финал в истории. 7 монстров Шрека против других учеников Шрека. Но финала не будет. А все из-за коварных планов Империи Солнца и Луны, а точнее принца Сютянь-Раня. Этот турнир был ловушкой и тщательно спланирован в его собственных целях. Этот турнир должен был стать смертельной западней для всех молодых мастеров континента, что прибыли сюда, и должен стать началом войны. А в чем же заключался хитрый план Империи? К счастью, Хуэйхао разгадал его раньше времени и помешал случиться беде. Еще до полуфинала и даже ранее Сияющий город, столица, был опечатан. Империя Солнца и Луны разместила несколько легионов духовных инженеров, чтобы установить оборонительную линию с продвинутыми мастерами. Их цель – удерживать оборону. Все команды, которые ушли ранее, были остановлены ими. Однако странная вещь заключается в том, что они запечатали не весь Сияющий город. Они запечатали только 3 стороны и оставили одну сторону свободной, западную. Другими словами, никто бы не ушел живым из столицы Империи Солнца и Луны. Но Хуэйхао устроил такую штуку, из-за которой даже войну отложили. Если вам интересно, напишите в комментариях. Рассмотрим это прямо в следующем видео. Наберем 2000 лайков и видео выходит. Жаль, мы лишились такого финала турнира. Но что же сделал Хуэйхао, помешав планам Империи? Полуфинальный график турнира был следующим. Секта Небесного Дракона сражалась с Академией Шрека, а секта Тан сражалась с сектой Святого Духа. Эти два полуфинальных матча имели множество тем для обсуждения. Чей боевой дух драконьего типа сильнее? Дракон Синей Молнии или Золотой Дракон Вансюэр? А также все обсуждали матч секты Злых Мастеров. А еще мы увидим двоих участников 70 ранга, помимо Сяо Хунченя. Это будет интересно. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, какой матч вы бы посмотрели и ждете больше всего. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока.